Ребята, еще флажок самый дальний, и она тоже мотает. Есть. Ох, есть. Это крупнее, ребята. Это покрупнее. Ух ты. Ребята, прежде чем вы посмотрите это видео, перейдите вниз к описанию, и там будет ссылка на мой телеграм-канал. На канале я выкладываю короткие ролики с рыбалок, очень много интересных фотографий. И все это гораздо быстрее, чем на ютубе. А некоторые рыбалки, они на ютуб просто не попадают. Обязательно подписывайтесь, там очень много всего интересного. Будем с вами общаться, делиться опытом про рыболовные походы, про сплавы, про зимние рыбалки, про летние рыбалки. И если вы подпишетесь, это будет самая большая для меня ваша поддержка. Всем огромное спасибо, ссылка в описании под видео. Ребята, всем доброе утро. Утро у нас сегодня раннее, время 7 часов 30 минут утра. Еще вот только-только начинает светать. Веду свой репортаж с необитаемого острова посреди реки Волги, Чебоксарского водохранилища, если точнее. И позади вторая ночь в спартанских условиях. Вот посмотрите, в палатке тут ночую. Сегодня все-таки, естественно, приехал сюда на рыбалку. 2 дня ловил окуня, а сегодня, ребята, давайте попробуем поймать зубастую. У меня с собой жерлицы. Я наловил живца, такого некрупного, мизинчикового окуня. И, короче говоря, сейчас отправляюсь в залив ставить жерлицы. Там есть коряшки, есть затопленное озеро с глубиной 6 метров. Ни разу здесь еще не ставился, то есть жерлиц еще не ловил в этом месте. Не знаю, ребята, самому интересно, что получится, есть здесь щука, нет здесь щуки. По идее-то должна быть. Короче говоря, проверим. Ну что, ребята, это какая-то жесть. Не в смысле жесть банка консервная, а в смысле пипец. У меня было на примете одно очень хорошее место под жерлицы. Такой большой-большой залив. И я туда пришел и понимаю, что ветер такой, что просто сбивает с ног. Я одну жерлицу выставил, руки за это время обледенели, окоченели. Находиться там было просто невозможно. Я собрался и, в общем, вернулся обратно. Здесь вот такая небольшая протока, вот видите. И здесь меня от ветра защищает остров, поросший лесом. Вот он, как раз на этом большом острове стоит моя палатка. Но, ребята, даже здесь вот слышно, как завывает ветер, как качаются, видно, верхушки деревьев. Я, конечно, здесь вот выставился. Здесь тоже затопленное озеро.
И глубина вроде как до 6 метров. Но не знаю, ребята, не знаю, как бы простор небольшой, как бы если здесь рыба. Вот. На мотособаке тут еще рыболовы подъехали, они ловят на мормышку окунишку, плотвичку. Вот они мне сказали, что в принципе здесь жерлицы ставят. Но опять же вопрос в размере этой щуки. Ну не знаю, ребята, посмотрим. В общем, сегодня я уже отсюда никуда. Сегодня я здесь. Вот выставил 10 флажков. Все, ждем загаров. Надеюсь на лучшее. Ребята, первый флажок. Может быть, конечно, ветер. Нет, не ветер, мотает. Есть. Думаю, сейчас на холостой. Но нет. Нет, ребята. Но щучка небольшая. Но резвая. Фух. Сколько килошек не будет, конечно. Грамм 600, наверное. Тихо, тихо, тихо. Ну, кто-то ее пытался, кстати, когда-то скушать. Ну чё, отпустим такую малявку обратно. Давай. Расти, зови папу, маму, бабушку, дедушку. Ну что, ребята, с почином меня. Условия, конечно, сегодня жесткие. Жесткий ветер, глубокий снег. Особо тут за флажками не побегаешь. Ну и флажков пока что вот немного. Ладно, уже неплохо. И тут же, ребята, еще один флажок. Сразу один за одним, вот два. Здесь я вижу, что там чуть-чуть крутилась катушка. Буквально четверть оборота. А здесь, видите, леска не натянута. Лежит на дне. Да, это хвостая. Что тут у нас? Может быть, сам окунь, кстати, сдернул. А может быть... Нет. Такой окунишка точно не сдернет сам. Наверное, мелкая щучка тоже. Скорее всего. Скорее всего. Есть, ребята, очередной флажок. И посмотрите. Она мотает. Красотка наша щука. Мотает. В корягу хочет. Но нет, в корягу мы ей не дадим. На меня идет. Блин, неужели тоже не крупная? Пока не пойму. Пока что не пойму. Ну, по-моему, да, ребят. Тоже не трофей. Однако, опа. Однако лесочку стравливает. О, блин. Ты смотри, а как она бьется. Как борется. Как она борется. Вроде легко. О, ребята. Да нет. Нет, это вот пищевой. Съедобный размерчик. Сколько? Кило 200. Что-то около того, наверное. И, блин. И тоже на спине ссадины, ребята. На боку, вот видите, чешуя подрана. Ага, тоже побывала
тоже побывала в чьих-то зубах. Вот сейчас не крупную поймал, тоже со следами от зубов. И это значит, крупная щука здесь все-таки есть. Ох, как она заглотила. Здесь нужен инструмент. Ну, ребята, все-таки, видимо, не зря я поставил здесь жерлицы. По крайней мере, от нуля ушел. Перчатку только испачкал. Раз, два, три, четыре. 4 оборота. Ребята, еще флажок самый дальний. И она тоже мотает. Есть. Ох, есть. Это крупнее, ребята. Это покрупнее. Ух ты. Я, главное, только ушел отсюда, из этого конца, к саням щуку относить. И смотрю, самый дальний горит. Я бегом сюда. Блин. Борется. Тихо, тихо, тихо. Не дается, ребята. Не дается. Давай, давай. Ну, чуть-чуть покрупнее предыдущий. Очень длинная такая, смотрите, щука. И кого-то она съела, потому что вот у нее здесь видно, что такое, знаете, уплотнение. Явно там кто-то есть. Кто-то плавал и доплавался. Ну, друзья мои, полторашка, точно, железно. Я подбегал к жерлице, катушка крутилась прям быстро-быстро. Подошел, она остановилась. Но я уже, в общем, ждать уже, конечно, не было смысла. Хотелось бы вам показать эту красоту, как мотает катушка, но может замотать в коряге. Ребята, рыбка есть. Опять испачкал перчатку. Фу, но я доволен. Все-таки так начиналось все печально. Печально. Ушел в одно место. Меня оттуда согнал ветер. Я пришел вот в небольшой такой заливчик, в протоку. А здесь, оказывается, живут вот такие красавицы-щуки. Казалось бы, такая мерзкая погода. А такие хорошие поклевки, хорошо заглатывают живца. Живца поймал, кстати, здесь же. Мелкие окунишки. Но здесь тоже нужен инструмент. Как бы есть, лезть руками ей в пасть. Сами видите, какие зубы. Какие у нас зубы. Пойду схожу за инструментом. А живцы-то как раз и закончились. Не думал, что так активно пойдет процесс. Надо еще наловить. Ловлю на небольшой глубине, где-то 2,5 метра, в коряжках. Блин, погода сегодня жесть просто. Просто жесть. И мороз, и ветер. Жестко. Да, без труда и не поймаешь рыбку из пруда.
на живца. Живец, конечно, мелковат, хотелось бы покрупнее, но, может быть, еще попадутся. А жерлицы, ребят, замолчали. Это вот небо совсем заволокло, ветер, по-моему, раздул еще сильнее. И все, вот был выход. Значит, поймал две вот хорошие щучки, одну небольшую отпустил. И все. Фу. Прозевал, ребят, поклевку. Ловил окуня на живца. И, как всегда, самая дальняя. Не знаю, сколько она здесь горит, но здесь пусто. Здесь пусто. Ё-моё. Ветер просто, ребята, сносит все. Что, ребят, посмотрите, как поменялась погода. С утра сегодня было ясно, чистое небо. Даже солнце так красиво, ярко взошло над лесом. Потом, правда, небо затянуло, такие были, ну, такие темно-синие свинцовые тучи. А теперь и вовсе все, сплошная облачность. И пошел снег. Вот, видимо, сильный ветер, он как раз нагнал вот этот вот облачный фронт. И прям, знаете, как отрезало, короче, флажков больше нету. Так что, ребята, мне кажется, мне очень повезло с этим щучьим выходом. То, что я поставил жерлицы в нужном месте, в нужное время. Поймал две вот такие шикарные, зубастые. И, кстати, поклевки были очень жадные. Обе щуки заглотили живца в самую пасть, разматывали катушку. И чтобы достать тройник, оба раза пришлось использовать инструмент. Так что рыбка была активна. Ну и давайте покажу вам вот такую вот интересную сумку, которую я в этом сезоне использую под жерлицы. Закрывается она на 2 фастекса. И в нее очень удобно убираются и основания жерлиц, и катушки. Катушки я, кстати, фиксирую вот тройник такими вот желтыми резиночками, чтобы они не разматывались, чтобы они не путались. Ну и флажки тут же. Вот, раньше как-то то в ящик жерлицы положишь, но в ящике и так места не хватает, то в какой-то пакет, там оно все перепутается, перезацепляется. А здесь в этой сумке есть такой вот съемный внутренний, ну, подсумник, что ли, не знаю, как назвать, на клипсах. То есть его можно отстегнуть, а можно оставить из водонепроницаемого материала. И он такой, ну, достаточно плотный. Мне кажется, что тройники особо цепляться за него не должны. Вот, посмотрим, как она покажет себя в этом сезоне. Это у меня первый выезд, но я очень доволен этой сумкой. Она реально очень удобная. Может быть, конечно, не совсем правильно использовать ее под жерлицы. Все-таки она такая достаточно, ну, красивая, приятная сумка. А тройники, они, может быть, все-таки, ну, поцарапают вот эту внутреннюю часть.
Вот, но, ребят, уж больно удобно. Все сюда все сюда убирается, она закрывается, и не нужно больше ничего придумывать. А так, наверное, можно использовать ее под какое-нибудь, ну, другое рыболовное снаряжение, более деликатное. Какие-нибудь рыболовные коробочки сюда уберутся, катушки, что-нибудь еще. Короче говоря, ну, я ее использую под жерлицы, мне просто очень нравится. И еще забыл показать, два кармашка есть. То есть вот резинки, которыми фиксирую катушки на жерлицах, они тоже просто убираю их сюда, и все под рукой. И вы посмотрите, что творится, а. Вот здесь вот коряшка. Пробую ловить на балансир. Но тишина. Ну, либо здесь окуня нету, либо он тоже офигевает от погоды. Так же, как и я. Потому что балансир у меня на этой удочке проверенный. Трапала тройка. Вот, кстати, вчера я поймал на него горбача на 670 грамм. И с той же лунки на 420. Вот именно на эту расцветку. Голубой верх, оранжевый низ. И тоже это было под вечер. Вот сейчас время уже 2 часа вечера. И вчера тоже в это же время засверлился на коряге. Где-то десяток окуней. И я с нее поймал. Ну, видимо, здесь просто пусто в этом месте. Вот. Я сегодня уже, ну, как бы, сегодня вот поблизости к жерлицам кручусь. Собственно, далеко от них не ухожу. Конечно бы, если бы погулял по заливам, по протокам, наверное, бы опять бы что-нибудь поймал. Что-то полосатое. Вот. Но сегодня цель щука. И, в общем-то, нет, рыбалка сегодня удалась, ребят. Я доволен. А окуня, ну, попробуем завтра еще поймать.
Ребята, флажок. Уже вечереет, уже сумерки начинаются. Но не мотает. Может, мелочь какая. Пошла. Пошла. Есть. Есть хорошая. Тоже хорошая. В вечерних сумерках, ребята. Несмотря на непогоду, на этот пронизывающий ветер, щучка вышла поохотиться. Смотрите, у нее пиявочки на спине. Видите? Стояла, значит, в корягах где-нибудь. Вон их сколько. Ну, щучка не крупная. Я думаю, до кила. Грамм 800-900. Честно говоря, не знаю. Не умею точно определять вес. Но знаю то, что рыба съедобная уже. Размер такой пищевой. Здесь однозначно больше 32 сантиметров. Вот. Я ее заберу. Она сегодня 3-я. Тем более, как я понял, на крупную щуку в этом небольшом заливе рассчитывать не приходится. Вот она вся примерно такая. Ну что, рискнем? А, вот она, за краешек. За самый-самый краешек зацепилась. Спасибо тебе, красотка, покрутила катушку для нас. Для красивого кадра. Ну, практически под кило, я думаю. Ну что, ребят, вот я и в палатке. Рыболовная часть сегодняшнего дня подошла к концу. Впереди часть отдыхательная. Создаю предновогоднее настроение мандаринками. Но сейчас, конечно, нужно будет приготовить что-то горячее, поужинать, восстановить силы. Вот. Сижу, обогреваюсь с помощью газового обогревателя. В палатке тепло, хорошо. Подзаряжаю тут батарейки. Ну, короче говоря, сейчас пару часиков просто отдохну и спать. У нас с вами впереди завтра еще целый рыболовный день. Будем пробовать поймать огромную зубастую щуку. Походим по коряжкам, поищем окуня. Короче говоря, я надеюсь, что будет интересно. Все, ребята, ни хвоста, ни чешуи. И всем пока!